Кашель до рвоты у ребенка. Что делать, если грудничка рвет? На любую проблему, затронувшую дыхательную систему, малыши реагируют мгновенно, и это природное явление. Если возник кашель до рвоты у ребенка, ситуация пугает карапуза и требует экстренной помощи. Мама должна знать, почему это возникает, как облегчить страдания малыша и возможно ли избежать проблемы. Кашель до рвоты – причина возникновения такого кашля. Слизистое горло реагирует на малейшее раздражение, и проявляется это кашлем. Если он многократно и не приносит облегчения, карапуза может вырвать. Связано это с физиологической особенностью грудничка. В его мозгу центры кашля и рвоты находятся рядом, поэтому возбуждение одного автоматически затрагивает соседний. Раздражителем могут стать зубы. При их прорезывании выделяется обильная слюна, затекающая в глотку. Малыши до года еще не умеют хорошо откашливаться, и на рефлекторные манипуляции откликаются рвотные рецепторы, расположенные у основания язычка. Существуют и другие причины, из-за которых закашливается ребенок до рвоты. Чем серьезнее раздражитель, тем сильнее проявится рефлекс. Причина рвотного кашля: если имеются патологии сердца, это тоже способно спровоцировать у ребенка кашель с рвотным рефлексом. Даже продолжительный плач может вызвать подобную реакцию. Сопли, стекающие в носоглотку, затронуты рвотные рецепторы. У ребенка коклюш. Почему чаще в ночное время малышу, находящемуся в сидячем положении, легче справиться с кашлем? Даже если карапуз лежит, днем его приступы не такие сильные, как в ночное время. Бодрствуя, младенец двигает ручками и ножками, может переворачиваться со спины на живот, ползает. Такие манипуляции помогают мокроте легче отходить. Ночью дело обстоит иначе, большую часть времени карапуз спит, находясь в неподвижном состоянии. Поэтому слизь забивает гортань, стекает вниз по трахеям и пищеводу, провоцируя удушливый кашель. Малыша мучает сильный кашель. Обратите внимание. При заложенном носе карапузу приходится дышать ртом, отчего слизистая гортань подсыхает и в горле першит. У малыша начинается сильный приступ сухого кашля. Особенность рвотного рефлекса. До рвоты ребенок кашляет независимо от того, чем спровоцирован приступ, если при этом раздражаются соответствующие рецепторы. В зависимости от типа кашля, проявляется он по-разному. Слизистая высушено-сухой кашель появляется, если карапузу приходится дышать ртом. Подобный приступ возникает на фоне аллергической реакции при коклюше, проблемах с сердцем и попадании гельминтов в легкие. Сухим кашлем начинается бронхит. У малыша саднет горло, он рефлекторно пытается избавиться от возбудителя. В процесс включаются нейроны, посылающие сигнал в мозг. Обратно к гортани идут импульсы, заставляющие мышцы сокращаться. Так как слизи недостаточно, то быстро избавиться от раздражения не получается. Малыш прилагает максимум усилий, отчего мышцы на лице и шее напрягаются. Кашель становится интенсивным, частым. В результате возбуждаются все рецепторы, расположенные в гортани. Поэтому автоматически срабатывает рвотный рефлекс, и грудничок начинает блевать во время приступа. Обратите внимание, особенно опасен сухой кашель, когда малыш спит, он может захлебнуться рвотными массами. Влажный приступ. Большинство факторов провоцирует образование мокроты. Это вирусные простуды, заболевания органов дыхания, бронхиты, гаймориты, пневмония, мукоисцидоз, туберкулез, абсцесс легких. Причин влажного кашля можно определить по отхаркиваемой слизи. Если выделение водянистой, это свидетельство вирусной инфекции, густой мокротой сопровождается бронхит. Появление гноя говорит об абсцессе. Наличие ржавого оттенка возможно при кокковой пневмонии. При влажном кашле приступы не такие сильные, как при сухом. Благодаря мокроте она частично уменьшает раздражение рецепторов. В данном случае ребенка рвет от кашля между приступами, и причина здесь несколько иная. Приступ влажного кашля. Если мокроты, стекающей из носоглотки слизи много, малыш заглатывает выделения, и они попадают в желудок. Рвотными позывами организм пытается вытолкнуть слизистую массу обратно. Чем опасен приступ рвоты? Надсадный кашель неприятен сам по себе. Если он сопровождается тошнотой и рвотой, это может привести к серьезным последствиям, когда причиной становится аллергия, бронхиальная астма, коклюш и другие серьезные патологии. Ребенок не только кашляет, его мучает от души. В данном случае приступ рвоты способен привести к остановке дыхания. Малышам до года сложно дышать ртом, из-за физиологических особенностей организма они делают это носом.
У лежащего младенца обильные рвотные массы забьют пазухи, мешая дышать. Когда раздражающим фактором становится инородное тело при рвоте, оно может отхаркнуться наружу. В худшем случае сторонний предмет способен с массами попасть в носоглотку и травмировать ее. Возможен риск проникновения в гайморовые пазухи, где чужеродное тело станет причиной появления гноя. Надсадный кашель – уже повод обратиться за медицинской помощью. Когда маленького ребенка от кашля вырвало, пора проявлять беспокойство. Повторяющаяся тошнота при кашле может перерасти в серьезную симптоматику, удушье и потерю сознания. Важно, если малыш побледнел или у него посинел носогубный треугольник, изо рта появилась пена, а рвота не прекращается, необходимо незамедлительно вызвать скорую помощь. Как помочь грудничку? Если у ребенка появился кашель до рвоты, не следует заниматься самолечением, чтобы не усугубить ситуацию. До того, как малышу окажут медицинскую помощь, родителям стоит предпринять ОРТ. Помощь на дому, чтобы облегчить дыхание, с малыша снимают майку или расстегивают ворот пижамки. Обратите внимание, не стоит оставлять ребенка в лежачем положении. Его лучше взять на руки и держать вертикально, положив голову карапуза на плечо мамы. Это поможет срыгивать без серьезных последствий. Помещение, в котором находится младенец, проветривают. Если воздух сухой, потребуется увлажнение. Замеряют температуру тела. Если ее нет, ребенка рекомендуется вынести на свежий воздух при благоприятной погоде. Поможет в отхождении мокроты массаж спины. Выполняют его легкими постукиваниями. Помощь при кашле облегчит кашель ингаляцией минеральной негазированной щелочной водой или специальным физраствором. Когда малышу станет легче, его следует напоить теплым молоком или водой. Все остальные терапевтические действия будет проводить врач. Медицинская помощь в ситуации, когда ребенка при кашле рвет, сиропы не помогут и даже способны навредить. Средства для лечения должен подбирать педиатр. Предварительно понадобится обследование, цель которого – установить причину, вызвавшую такой кашель, визуальный осмотр малыша, прослушивание грудной клетки, изучение носовых пазух, посев мокроты, анализ крови, аллерготесты. При сомнительной диагностике назначают рентгенографию и ультразвуковое исследование. Также может понадобиться консультация лор-врача, пульмонолога, аллерголога, кардиолога. Поставив диагноз, педиатр назначает медикаментозные препараты соответственно каждому конкретному случаю. Это позволит устранить первопричину приступов. Поэтому параллельно с противокашлевыми препаратами могут быть прописаны антибиотики, сердечные лекарства, антигистаминные средства и т.п. Народная медицина. После того, как врач назначит терапию, в дополнение к основному лечению можно воспользоваться народными рецептами. Но не в качестве альтернативы. Они помогут избавиться от сильного удушающего кашля, травяные чаи сделают мокроту менее вязкой и поспособствуют выведению токсинов из организма. Маленьким детям можно заваривать ромашку, крапиву, мяту, липу, мать и мачеху, дополнив напиток малиновым вареньем либо сушеными веточками с ягодного куста. Целебный отвар от кашля хорошо помогает отвар из калины, который дают ребенку утром и вечером. Чтобы приготовить напиток, литром кипятка заливают стакан ягод либо цветков и томят на небольшом огне 10 минут. Поможет ребенку теплый настой сушеных листьев мальвы и подорожника. По одному стакану трав заливают стаканом кипящей воды, настаивают 40-60 минут. И процеживают. Малышу дают питье 3 раза в день по 2 стаканам. Отличным средством считается сок черной редьки с медом в пропорции 1:1, который дают карапузу по 1 час. Лист через каждые 2 часа. Если малыш предрасположен к аллергиям, это средство придется и исключить. Профилактические мероприятия. Проще не допустить рвотных приступов при кашле, чем предпринимать меры по их устранению. Ребенка следует закалять с первых дней его жизни. Если у малыша слабый иммунитет, лучше ограничить его появление в людных местах, особенно в период эпидемий. Чтобы не провоцировать сильный кашель, доводящий до рвотных приступов, помещения, где обитает малыш, регулярно проветривают. Поддержание оптимального уровня влажности и ежедневные уборки – залог здоровья маленького члена семьи. Видео.